Могилевские двери. При открывании начало закусывать в замке что-то. Решил посмотреть. Вот. Был такой щелчок на конечном вот открывании. Извлек замок. У большинства такие стоят. Кале. Открутил 3 болтика. Раз, два, три. Думал, она вскроется. Чтобы посмотреть. Возможно, причина в подшипнике, который здесь вот стоит. Если там все цело, может быть, достаточно будет смазать. Либо все цело, но в одном месте замок обжат, так назову заклепкой двухсторонней, которая не дает полностью снять сверху пластину. Ну, это хитрости производителей, чтобы, если что, замену полностью замка производить, чем какую-то ревизию, либо восстановить, попытаться. Есть выход. Сейчас попробую. С одной стороны, наверное, сниму напильником, чтобы можно было вскрыть эту крышечку. Вскрыть крышку и посмотреть, что у меня здесь случилось. Должно пойти. В принципе, ломаться тут особо нечему. Единственное, что подшипники можно смазать. Работает. Смазать пружинку, чтобы здесь не пищало. Сейчас я подниму, гляну еще вторую сторону.
принципе. Имеется как выработка. Тоже смазать. Небольшая выработка имеется. Смазки не было. Здесь вот для начала ручку, наверное, когда нажимают, постоянно вот усилие приходится сюда. Но ввиду того, что отсутствовала смазка, появляется выработка. Хотя ничего плохого не могу сказать, замок уже почти 10 лет находится в эксплуатации. Сейчас мы это смажем и соберем назад. Смазку, в принципе, можно заложить, даже не разбирая. Вот такая часть выступает. Все, смазываем сейчас. Принцип понятен. Это наш запорный механизм. Сейчас посмотрим, как тут что ходит. Все смажем. Это стопорная колечко. Есть, конечно, мелкие частицы износа в большом количестве. Сейчас мы это дело все почистим, раздрем и заново соберем. Наносим даже на пружину, здесь вот где она ходит, чтобы не было вот этих при открывании, когда нажимаешь на ручку, пищит, писк такой. С другой стороны, дверь не закрыта, кто-то зашел тихонечко. Попытался зайти тихонечко. Вы услышали. Все. Этот уже смазали. Вставляем.
Вот так вот. Наш механизм уже как бы не пищит. Он будет работать. Соседям небольшим. Сейчас соберу. В принципе, при необходимости можно засверлиться и нарезать резьбу под болтик троечка. Что такого плана. Если что, закрепить. Если в этом будет необходимость. Ну, я думаю, в этом необходимости нет. Сейчас я наберу ванну, пойдем помоемся. Я хочу снега добавить. Пускай оттает клубнички. Ну, сейчас быстро тает. В смысле, уже потаяло. Почти. Смотри. Сейчас. В принципе, смазку можно добавить и снаружи. Смотрим. Все. Ничего не закусывает. Все будет работать как положено. Так, дополнительно сейчас проверим сразу, чтобы у нас не возникло нюансов. Наша сердцевина с замком. Все работает. Небольшая ревизия. Вот так выглядит наша дверь, когда мы извлекли замок. Ручки с этой стороны крепятся на 5 винтов. Все, с чего состоит замок, дверной замок. Сейчас будем собирать в обратной последовательности. Вначале вставляем замок.
Вот это минус в этих дверях и в этом креплении. Это вот эта вот фиксация. Бизнесмены сильно не заморачивались, главное пихать количество, а не качество. Все. Треск, писк прошел.